І прямо зараз з нами на телефонному зв'язку Людмила Микитенка, біженка із Вуглегірська. Пані Людмила, ви нас чуєте доброго дня? Да, да, так, Доброго дня. Пані Людмила, розкажіть, яка ситуація в Вуглегірську? Ситуація дуже страшна. Я дзвоню від імені всіх людей, які там знаходяться, і від імені їх родственників. Ситуація просто критична. П'ятий день город повністю обстрілюється з усіх сторон. ДНР вроде как бы пытается людей эвакуировать, но это происходит не по всей территории города, а только в одной его части. Люди сидят пятые сутки в подвалах без света, без воды. Родители наши, в частности, там остались, и ситуация очень страшная. Мы не можем дозвониться, никакой связи постоянно с ними нет. Буквально на день, на пару минут можем созвониться, так как пятые сутки... Нету света, просто уже телефоны у всех разрядились. И ситуация просто нам ну, неизвестна, какая на самом деле может быть там. Дома практически разрушены, город полностью, в принципе, уничтожен. СД вокзал сгорел, многие люди просто сидят в, подвале, в подвалах и не выходят, потому что просто нет возможности передвигаться по городу. Много раненых на улице. Неизвестно, мирные это жители или мы не знаем, кто это, но просто вся эта ситуация, которая находится вокруг тех людей, которые там остались, просто уже невыносима. И поэтому просим, я не знаю, обе стороны, попросим их просто организовать зеленый коридор, чтобы люди могли оттуда уехать. Потому что на сегодня, как известно, стало днем, якобы пытались выезжать люди на своих автомобилях, еще те, кто рисковал. Постоянно попадали под э, обстрелы по трассе дебальцево артемовск Вот просто в сторону украинской территории, ну просто невозможно выезжать. А ДНР якобы эвакуирует людей в сторону Янакиева, Горловки. Ну это по последним данным. Мы чем просим, чтобы наши власти как-то хотя бы, ну, я не знаю, один день, хотя бы дали возможность людям выехать, какие-то организовали автобусы, потому что очень много стариков, очень много женщин с детьми, детки маленькие, груднички. Люди просто в панике и просто сходят с ума в прямом смысле этого слова. Паня Людмила, чи багато взагалі там людей лишилося у місті Вуглигірськ? На самом деле людей очень много, потому что это все началось где-то в четверг, и думали, ну, сутки-двое, и все это прекратится. Это продолжается уже пятый день, пятые сутки. Люди просто, у кого были какие-то возможности выехать, то ну, мы даже не знаем, что с ними. Доехали они или нет, потому что, ну, я же говорю, связи постоянно нет. И то, что урывками где-то раскакивает мобильная связь, просто слышим, что мы живы, сидим в подвале. И этой ночью продолжаются звонки постоянно на телефоны своих близких. Еле-еле дозванимся либо ночью, либо утром, либо днем, буквально на одну минуту. Людей осталось на самом деле очень много. Людей никто не эвакуирует с украинской стороны. А будь пожалуйста, после очередного так званого гуманитарного конвою с боку Российской Федерации, чи збільшилася кількість обстрелов? Обстрелы, ну, в принципе, они идут пятый день. То, что заявляют, что город якобы находится под контрольным там полностью ДНР, я так понимаю, что эта информация полностью недостоверная, потому что я говорю, что эвакуация происходит только с той стороны, со стороны города, там, где, видимо, подконтрольная часть ДНР. Там еще какие-то Уралы, еще людей якобы выводят. Но люди, которые находятся с другой стороны за путями, там очень много жилых ну, таких районов. Там дома просто уже крушатся, потому что обстрелы были настолько сильные, что просто балки в домах полностью э, крушатся, и люди в подвалах сидят, они не знают ежесекунды, ежеминутно, они не знают, будут они живы или нет. Но обстрелы ведутся постоянно, регулярно и очень сильные. В батальоне АЗОВ поведомлялось, что украинские военные оставили Вуглегирск. Вам что-то на эту информацию я не могу сказать, на самом деле же, я не знаю, какая, под, под кем находится город, но то, что город просто сейчас закрыт и просто уничтожение идет населения людей, это вот на сто процентов информация. То есть стреляют по мирному населению. Стреляют просто в городе, и люди просто не могут никак передвигаться. Подвалы крушатся из-за того, что дом разрушен. Люди сидят в подвалах, они не знают, выживут они или нет. Люди не могут выйти на улицу, потому что постоянно идут какие-то обстрелы. Я не знаю, кто у кого стреляют, какие стороны ведут обстрелы, но то, что страдают мирное население, то, что лежат эх, невинные жертвы на улицах, это факт остается фактом.